Всем доброго дня! В этом видео хочу рассказать, как я снимал заднюю полку для устранения шума и вибро стуков. Вот, и хочу ее проклеить и показать вам весь этот процесс от начала до конца. Данный автомобиль Kia Rio 2013 года. Вот, будем изолировать и шумить заднюю полку. Сейчас снимем кресла, вернее их не снимем, а опустим спинки. Опустили одну сторону. Поднимаем и опускаем кресло. Задний ряд опущен. В багажнике, как обычно, все самое необходимое, поэтому бардак. Для снятия задней полки, согласно ранее просмотренному видео, необходимо открутить вот эти шурупы. Их два штуки, один с одной стороны и один с другой стороны. И 4 клипсы. Вот она. Одна, вторая, третья и четвертая. Сейчас мы это все снимем и продолжим видео. Снимать клипсы попробуем данным набором, купленным в интернете, и крестовой отверткой для снятия вот этих шурупов. Одну клипсу сняли, показываю, как делать вторую. Вытягивается легко. Вот она, клипса. Откидываем в сторону. Идем на другую сторону. Одной рукой снимать, а второй делать не очень удобно. Ну, постараюсь по максимуму показать. Все снимается. Они еще послужат, поэтому оставляем. Продолжаем. Те, которые шурупчики, они имеют вот такую форму. Не пугайтесь, если они у вас не выкручиваются. Просто подденьте их такой же ковырялкой и вытащите его из зацепления. Далее беремся здесь за верх, он свободно отходит, и подтягиваем потихонечку на себя. Теперь данная часть открыта для доступа к полочке. Нашей полочки, которую будем изолировать от скрипа. Согласно видеоинструкции, которая была в интернете, необходимо нам снять вот эти вот декоративные вставочки, которые держат полочку. Они находятся с одной стороны и с другой стороны автомобиля. На мой взгляд, это самая сложная часть. Ну, попробуем разобраться. Надо снять вот эти вот резинки, которые здесь уплотнительные есть. Вот мы их снимаем. Не бойтесь, этот материал легко назад ставится, поэтому никаких последствий не будет. Сейчас попробуем снимать. Сказали рукой
поддеть. Вот здесь. Вот. Ну, сейчас попробую снять и дальше продолжим видео. Подсовываем здесь рукой, сняли. И дальше идем по верху. Там есть две клипсы. Их надо снять. Поэтому идем. Потихонечку. Вот мы их две и отщелкнули. Теперь внизу, вот в этой части, есть как бы направляющие. И в полке, сказали, есть направляющие. Надо как-то их попробовать приподнять вверх. Вроде здесь ничего уже нас не держит. Поэтому пробуем потянуть вверх. О! Ну, все получилось. Эту часть сняли. Вот здесь, смотрите, есть направляющие. И вот здесь направляющие. Этот амулетик временно снимем. Вот, чтобы он нам не мешал. И вот смотрим, что имеется в данной части автомобиля. Вот здесь крепятся одна и вторая клипсы. И сюда тоже входит наша полочка. Вот, показываю вам. Вот одна клипса, вторая. И вот эти штучки, которые входят вот сюда и сюда. Вот наша полочка. Тут вроде как шумоизоляция какая-то есть. Давайте я вам покажу. Вот. И даже проклеены вот эти части каким-то шнурочком. Вот. Вот направляющие на полочке. И здесь направляющие. Ну, как бы сняли безболезненно. Сейчас попробуем вторую сторону. Пробуем с другой стороны. Для этого откинаем резиночку. Вот в данном месте. Засветы могут быть на видео, но вы уж извините, снимаем на стоянке. Рукой сюда подлазим. Вот в верхней части отошла полочка. Может быть, вам, конечно, не видно. Но пробуем дальше. Идем рукой кверху. Опа, одна защелочка. И идем дальше. Вторая. И теперь пытаемся приподнять из направляющих. Вот. Полка декоративная. Вот она. Клипсы на месте. И смотрим, что здесь есть. Ну, все как на той стороне. Также направляющие и материал. Так, продолжаем. Надо полку нашу, она заходит за так называемые каркасы вот здесь. И она вот здесь, видите, как заходит за так называемую вот какую-то штучку декоративную. Ее надо приподнять и отсюда вывести. Ага. Это просто одной рукой тяжело, поэтому надо двумя руками. Отсюда выведу, дальше видео покажу. Так, с этой стороны вывел, теперь она у нас снаружи этого декоративного обрамления. Вот она, полочка. Тут даже под низом, видать, какая-то шумка есть. Она берется на руки, липнет чуть-чуть. И теперь надо, сказали, из багажника. Из багажника. Вот тут есть 4 таких пистончика. И их надо выдавить. Эти пистончики держат нашу полку. Вот. Ну, сейчас попробую выдавить. Ну, надо взять инструмент и это сделать. Они легко туда прячутся, поэтому
Делается это все просто. Вот так. И по идее полка у нас ни за что не держится. Для освобождения ремня третьего здесь есть такая штучка. Мы ее раз и освободили. С этой стороны тоже есть прорези, поэтому там легко все вынимается. Ну, пробуем. О, наша полочка снимается легко. Вот. Пробуем сейчас вывести ее. И зацепление. С одной стороны мы приподняли ее. Вот она уже. А с другой сейчас сделаем. Вот, сейчас придем с другой стороны делать. Точно так же тянем ее на себя и выводим ремни безопасности задней спинки. Вот она вот как бы так складывается на этом соединении, если вам видно, и тянется потихоньку на себя. Но надо не забыть, что у нас там стоп-сигнал где-то есть. Вот он там есть. И надо снять разъемчик. Вот он. Мы его сняли со стоп-сигнала. Теперь попробую двумя руками уже вытащить полочку и вам ее показать. Вот полку мы вытащили, сняли. Тут вот направляющий, как я и говорил. Здесь какая-то шумоизоляция есть. Или виброизоляция есть. Вот. И вот наша часть, поверхность кузова, которую мы будем убирать скрип в задней части нашего автомобиля, то бишь задней полки. Вот полочка с обратной стороны. Тут, как видим, есть штатная шумоизоляция. Мы ее снимать не будем. И проклеим здесь только ту часть, которая непосредственно касается стекла. Ну, наверное, вот эту часть. Вот здесь. Вот здесь. Ну, в дальнейшем буду показывать, как это все делается. Итак, для проклейки шумовиброизоляции задней полки производитель, по крайней мере, шумов, рекомендует использовать его материалы. Вот, я приобрел эти материалы, в дальнейшем покажу. Значит, и из рекомендаций необходимо обработать изолирующую поверхность, так называемым растворителем. Он рекомендует использовать вот такой вот бензин Калоша. Приобрел в хозяйственном магазине. Цена 25 гривен. Вот, поэтому сейчас протрем эти поверхности нашим бензином Калоша. Еще хочу показать полку, как она есть при естественном освещении на улице. Вот она, родная. Кое-какие места есть заводские проклейки. Вот. В целом сборка хорошая. Никаких зазубрин нет, никаких лишних деталей. Все четко и красиво сделано. Ну, спасибо производителю. Вот таким материалом будем проклеивать заднюю полку нашего автомобиля. Используем продукцию фирмы Шумов. Это не реклама, я не знаю, как она будет себя вести. Ну, как бы пришло в красивой коробке. Вот такая коробка. С обратной стороны как бы есть инструкция по применению. Вот. Описательная часть. Это виброизоляция Шумов.
Вот. И шумоизоляция. Покупал, конечно, эту шумку для других целей. Вот. Шумоизоляция шумов P8. Вот. Поэтому хотел проклеивать капот. Но не получилось. Делаю заднюю полку. А задняя полка в багажник не помещается. Пришлось положить на задний диван. Это инструменты, что мы работали. Ну и вот она какая есть. Вот виброизоляция шумов. Вот она в таком виде. Вот, режем на полосочки приблизительного замера, чтобы они подходили. И будем укладывать на места выпуклые, где касается полка. И прижимать будем валиком. Вот есть такой валик. Вот он. Это не для прижимания, не для прикатки шумовиброизоляции. Ну, он дешевле. Он называется валик для... Сейчас я вам покажу, чтобы вы точно знали. Валик для прикатки обоев. Пластиковый, бочкообразный. Цена, ну, 25 гривен. Вот в таком виде. Думаю, я этим приспособлением все сделаю. Поэтому начнем потихоньку работать. Клеится материал очень хорошо. Вот, смотрите. Размечаем. Там есть липкая основа. Снимаем, вытягивая ее. Вот он лег на свое место. И доводим, разглаживая данный материал. Берем этот валик и, что называется, прикатываем его. Вот. Вот. Вот вы видите прикатанный материал виброизоляции. И так далее будем верхние части этой ребристой поверхности делать. Вот хочу продемонстрировать. Сделал поклейку виброизоляционного материала компании Шумов. Вот. Поэтому показываю, что у меня получилось. Ну, думаю, достаточно. Вот так получается. Все выступающие части обработаны. Ну, на данный момент проклеил часть так называемой шумоизоляции. Ну, хочу напомнить, что делается это все для устранения скрипа задней полки. Вот. Также на самой задней полке проклеил вот эту часть, которая будет касаться окна. Также проклеил вот здесь эту часть. Ну, после установки покажу результат. Ну вот, установили саму полку. Необходимо попасть. Вот тут есть такие направляющие с этой стороны. С этой стороны стойки. И с этой стороны стойки есть тоже направляющие, которые надо завести. Вот. Там все вроде подошло. Здесь все подошло. Сейчас будем устанавливать в обратном порядке боковые
панели. С одной стороны и с другой стороны. Еще раз хочу показать боковые панели. Здесь есть направляющие, которые должны войти в эти направляющие, которые есть на полке. И вот на нижней части этой стоечки. Вот, хочу вам теперь показать, если это видео, урок разбора или как моих ремонтных работ. В общем, заводим панельку. Сначала в дальнюю попадаем, потом вот здесь попадается. Вы видите, оно заходит. Дальняя уже попала. Теперь вот здесь, вот в этой части, может быть вам не видно, но вот она есть. И толкаем туда. Раз, до щелчка. В верхней части, мы как знаем, есть две клипсы. Мы берем рукой, нажимаем вот до щелчка. И еще в верхней части нажимаем. Все. Панелька стала на место. Вот. Прижала полку. И теперь нам только остается поставить назад резинку уплотнительную, которая вот она здесь ставится совершенно просто. Резинка на месте. Вот установили назад кресло второго дивана. Вот. Установили полку, как и было показано ранее. Ну, думаю, данная работа не прошла бесполезной. Сделали так называемый антискрип задней полки, которая является болезнью в данном автомобиле. И практически на первом году эксплуатации она вылезла. Сверчок был справа от меня сейчас, то бишь с левой стороны, если сидеть за водителем. Думаю, данное видео поможет при разборе задней полки. Буду рад отметить и ответить на все комментарии. Пишите в комментариях. Всего доброго, всего хорошего.